Смарт-часы с большим AMOLED-экраном на 2,1 дюйма, который имеет технологию Always On Display с двумя стилями отображения, постоянным измерением пульса, SPO2 и уровня стресса, мониторингом сна, большим количеством различных напоминаний, удобным интерфейсом, голосовым помощником, функцией Bluetooth-звонков, защитой от влаги класса IP68, интересным дизайном, и обо всем этом можно прочесть в рекламе к смарт-часам под названием Kia Select KS Pro. Но как же на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам расскажу. Распаковка. Поставляется данная модель в неплохо оформленной упаковке из плотного картона. На коробке есть изображение, название и краткие характеристики модели. Пакинг не самый презентабельный, что я встречал, но в целом за свою стоимость по мне хороший. В комплекте мы имеем сами смарт-часы, один магнитный ремешок и один обыкновенный из силикона. Также есть краткое руководство, защитное стекло и зарядное устройство с двумя пинами. Вес смарт-часов 60,6 грамма, габариты 46 на 40 на 11 мм. Ширина ремешка 22 мм. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 7 серии. За лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал, там много всего полезного. Помимо этого еще Honor Magic 5 Ultimate разыгрывается смартфон. Условия в описании. Всем огромное спасибо заранее за просмотр, перейдем же к смарт-часам. На данный момент в продаже я встречал только серебряную расцветку данной модели Kia Select KS Pro, внешне очень похожие часы на Apple Watch Ultra. Корпус выполнен из металла с матовым покрытием, а тыльная часть из матового пластика. Где-то мы это уже видели, правда, у MS-фитов. Ремешок силиконовый с магнитной застежкой, крепление стандартное, так что установить любой другой ремешок возможность есть. Магнитный ремешок в использовании удобный, за время моего использования смарт-часы не слетали с руки. Качество материалов, что смарт-часов, что ремешка, неплохое. При носке KS Pro практически не ощущаются, и спать в них довольно комфортно. Ремешок не натирает, а запястье под ремешком у меня не потело. На корпусе расположили два контакта для зарядки, микрофон, динамик, датчики мониторинга здоровья и две механические кнопки. Верхняя кнопка колесика имеет логотип компании. Отвечает данная кнопка за включение экрана, переход к меню и возврат. Переназначить команду на нижнюю кнопку возможность есть, и это хорошо. Летим дальше. Оснащены смарт-часы AMOLED-дисплеем, как я уже сказал, на 2,1 дюйма с разрешением 410 на 502 пикселя с закаленным стеклом. Дисплей имеет слегка закругленные края, без безеля. Рамки не громадные, как и подбородок, автояркости на борту нет. И это плохо. При прямом попадании света на экран с максимальной яркостью пользоваться смарт-часами можно. Интерфейс доступен на русском языке, шрифт далеко не идеальный, как и перевод, автовыключение экрана максимум до 60 секунд. Поднятие запястья для активации экрана срабатывает стабильно хорошо, но с задержкой около секунды. Накрытие экрана ладонью для отключения дисплея отсутствует, разбудить экран тапом нельзя. Из полезного есть простенький Always On Display, который имеет два стиля отображения и работает он в постоянном режиме. Далее, с главного экрана по свайпам сверху вниз это панель быстрого доступа, в которой есть режим «Не беспокоить», регулировка яркости, фонарик, блокировка и не только, много всего. Снизу вверх это уведомления, слева направо есть одна панель быстрого доступа, ее можно персонализировать прямо со смарт-часов, за что плюс. Свайп справа налево это виджеты, сортировать виджеты возможность есть, расставить приложение в меню на свое усмотрение нельзя. В меню можно найти активность, тренировки, вызов SOS, измерение пульса, SPO2, мониторинг сна, уровня стресса, дыхательные тренировки, бесполезные измерения эмоционального состояния, телефон, в который можно занести избранные контакты через приложение, набор номера и недавние вызовы. Голосовой помощник, который работает в паре с голосовым помощником на смартфоне, две мини-игры, за что спасибо, Bluetooth-кнопка для удаленной фотосъемки с таймером, но она работает только в паре с приложением. Далее есть музыкальный плеер для регулировки громкости и переключения треков, воспроизведенных на смартфоне. Загрузить музыку на сами смарт-часы возможности нет, но можно использовать смарт-часы как динамик для прослушивания музыки. Будильник, который можно завести прямо на смарт-часах, погода, поиск телефона, мировое время, калькулятор и таймер, и секундомер, которые могут работать в фоновом режиме, так что считайте, здесь есть мультизадачность. В настройках помимо уже перечисленного есть настройка звука и вибрации, вибромотор неплохой, но настроить силу вибрации нельзя. Динамик качественного звука не выдает, но громкости достаточно, и главное он здесь есть в отличие от MS-фитов. Летим дальше. Bluetooth версии 5.2, подключить внешний Bluetooth устройство возможности нет, как и нагрудный датчик. К Wi-Fi смарт-часы не подключаются. Система работает без сильных подлагиваний, но с микрофризами, а также скроллинг плавным сложно назвать. Спортивных режимов более 100 видов, кто бы еще хотя бы половиной пользовался. Отслеживание плавания не обнаружил, что очень плохо. Умного распознавания активности нет, как и встроенной GPS-навигации. Пользоваться плеером во время тренировки нельзя, тренировка не работает в фоновом режиме, но небольшое количество стандартных настроек для тренировок все-таки имеется. Далее, пульсометр работает как в автоматическом режиме с периодичностью в 5 минут, так и в ручном. Измерение уровня кислорода в крови, как и измерение уровня стресса, происходит в ручном режиме или в автомате. Пульс у воздуха часы не нащупывают, но вот у неодушевленных предметов изредка
проскакивает, что совсем нехорошо. На руке показатели некорректные, ко всему сон мониторят не совсем они хорошо, так как отход ко сну и пробуждение фиксируется неверно. Дневной короткий сон смарт-часы не мониторят, графики измерения на самих смарт-часах отображаются, за что плюс. Далее, звонить с часов можно, входящий вызов можно принять, сбросить или поставить на беззвучный режим. Быстрых ответов на вызов нет, как и на уведомления. Уведомления приходят моментально, смайлики не отображаются, а иконки приложений отображаются. Уведомления можно посмотреть и удалить. Емкость аккумулятора 300 мАч, полный цикл зарядки занял 1 час 55 минут. Использовать смарт-часы во время зарядки, к сожалению, нельзя. Это очень странно. В интенсивном сценарии использования во время мониторинга здоровья периодичными Bluetooth звонками и включенным AOD они прожили у меня 1,5 дня. Конечно, если выключить Always On Display и настроить смарт-часы под себя, к примеру, я отключил мониторинг уровня стресса и SPO2, плюс яркость экрана выставил на 50%, в подобном случае время автономной работы может значительно продлиться до нескольких суток. 3-4 дня легко. Далее, водонепроницаемость IP68. Повторяюсь, в сауну, баню или что-то подобное я бы с ними не советовал ходить, и купаться в соленой воде тоже бы не советовал. Под это есть специальные часы. Для примера я окунал их, разумеется, в проточную воду, по итогу с ними все в порядке, функционал рабочий, микрофон и динамик не пострадали. Летим дальше. Kia Select KS Pro работает в паре с приложением Kia OS. Данную модель можно подключить как к Android-устройству, так и к iOS-системам. Перевод не до конца корректный. На главном экране в приложении мы имеем 4 вкладки. На первой вкладке отображается весь мониторинг вашего здоровья, вторая вкладка предназначена для тренировок, далее есть вкладка с устройствами и последняя это профиль. На главной странице с часами мы видим заряд аккумулятора, но не в процентах, магазин с циферблатами, которых там достаточно, и установить любую фотографию на заставку также можно. Далее можно настроить напоминания, такие как необходимость выпить лекарство, принять пищу, подвигаться и кастомные напоминания. Также есть стандартные настройки, настройки дисплея и настройки мониторинга здоровья. Приложение работает неплохо, во всяком случае за время тестирования у меня лагов я не встречал. Обновление прошивки смарт-часов мне прилетало сразу же после подключения к приложению. Минусов более чем достаточно. К примеру, плохой перевод, нет заготовок для быстрого ответа на уведомления или звонки, нет встроенного GPS, некорректный мониторинг здоровья в некоторых моментах, нет встроенной памяти, нет автояркости, нет отслеживания плавания. Также к минусам отнесу цену не во время распродаж. Брать только в CL. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Обычно каждый раз, когда я делаю ролик и рассказываю, что ценник какой-то не такой, как вчера на Redmi Note 12T Pro, я делал обзор. Смартфон стоил 26 тысяч рублей. Пока я его выгружал, он стал стоить 22. Притом за 26 я его прям конкретно рекомендовал, а за 22 в разы больше. Так что смотрим актуальную цену и уже от этого танцуем. Резюмирую. Kia Select KS Pro практически такие же, как Kia Select KS. Только внешне слегка отличаются и цена выше. А по функционалу плюс-минус одно и то же. ПО не поменялось. От меня девайсу максимальная скромная да, а скорее всего лучше бы и приобрести, может быть, Kia Select просто KS. Добра и удачи вам, дорогие друзья. Огромное спасибо за просмотр. Кто подписался еще и колокольчик поставил, двойное спасибо.